Dear colleagues, dear friends, before we start our work, before I make my statement as planned, I would like to ask all of us to remember once again that democracy is such form of public arrangement which is oftentimes subject to tests and trials. And unlike totalitarian regimes, democracy is more vulnerable. Yesterday in Vladikavkaz, terrorist acts took place which claimed human lives, lives of citizens of Russia, and I would like to ask you to honor their memory. Thank you. Please be seated. Against this backdrop, I would like to say that we are determined to complete our struggle, our fight against terrorism in this country. There is no other alternative, no other goal, and this fight will continue. And terrorists involved in such crimes will be destroyed. Once again, I'd like to welcome all of you. Thank you for taking part in this Yaroslav, as we call it, Global Policy Forum. And my words of gratitude is not mere politeness. I really believe that this forum might have to impact on the development of our country and maybe even on the discussions which are held globally. I believe that people invited to take part, young ones, civil servants, are witnessing and have witnessed highly professional discussions on development of democratic institutions, democratic values, quality of public administration, and I hope it will help young politicians, mature ones, feel the nerve of modern life, exchange views on the state of development of democracy in our country, talk about the faith of democracy globally, maybe get to know political country, cultures of one another better. I also believe that discussions here in Yaroslavl have positive impact on certain global political processes, help very different people get their vision of fair world order, purposes of global development, transformation of state systems, international institutions, getting most efficient, reasonable responses to challenges of the third millennium. That is why it's so important that our foreign colleagues and friends take part in our work. So I would like to give special thanks to the chairman of the Council of Ministers of the Italian Republic, Silvio Berlusconi, the President of the Republic of Korea, Mr. Limenbach. Thank you very much for joining our discussion, despite your very tight agendas, which is natural for a person of your capacity. We are holding this event against the backdrop of the millennium of Yaroslav, one of the ancient cities of the country, and I would like together with you to thank this wonderful Russian city for the warm hospitality that was extended to all of us.
В рамках форума идет обсуждение проблем повышения эффективности государственных институтов для того, чтобы укрепить глобальную безопасность, роль государства в модернизации экономики и стимулировании технических инноваций, принципы формирования универсальных стандартов демократии на основе уникального демократического опыта многих наций. Я с удовольствием присоединюсь к этому обсуждению, собственно, я уже его с утра начал, мы встречались нашими коллегами, политологами, которые представляют и Россию, и другие страны. Мне кажется, это был интересный разговор, но очевидно то, что этот разговор должен быть продолжен хотя бы по еще одной причине. Я не только верю в демократию как форму управления, не только верю в демократию как форму политического режима, но верю и в то, что демократия в прикладном плане способна избавить от унижений и бедности миллионы людей и в нашей стране, и миллиарды людей в мире. Недавно выступая перед дипломатическим корпусом Российской Федерации в качестве одного из приоритетов внешней политики нашей страны, я назвал нашу заинтересованность в том, чтобы как можно большее количество стран следовало стандартам демократии. Такого же курса придерживается и большинство влиятельных демократических правительств. Присутствующий здесь господин Берлускони отмечал в одном из своих выступлений исключительную важность совместной работы по распространению демократии в мире. Да, она может быть разной, indeed, она имеет свои shapes, исторические корни, но общность ценностей все равно нас объединяет. И в этом смысле такая работа, она необходима. So думаю, для всех нас имеет практическое значение Декларация Тысячелетия Организации Объединенных Наций, в которой сказано, что мы не пожалеем сил для поощрения демократии и укрепления правопорядка, а также для обеспечения всех международно признанных прав человека. Также, как и права человека, стандарты демократии, а по сути стандарты человека, они включают в себя права человека, должны быть международно признаны. Только это делает их действенными. Причем важно то, что совместно вырабатываемые стандарты, они не могут быть двойными, они не могут быть лукавыми, поскольку каждый, кто участвует в их выработке, соответственно, проверяет их на себя. Таким образом, все государства могли бы следовать им без опасений, что они будут использованы для ограничения суверенитета и вмешательства во внутренние дела, или как некий демагогический прием для давления в угоду экономическим и геополитическим интересам отдельных стран, а иногда и просто в угоду банальным предрассудкам и амбициям отдельных лидеров. Такое тоже случается. Кстати сказать, подобного рода доводы использовались и в отношении России, наряду со справедливой критикой, которую мы регулярно слышим, и которую мы весьма позитивно воспринимаем, мы время от времени сталкиваемся с подчас несправедливыми, да и просто крайне тенденциозными оценками нашей политической системы. Хочу вам сказать одну вещь. Я знаю недостатки этой системы, может быть, как никто другой, хотя бы потому, что у меня больше информации, как у президента, да и опыт моей прошлой работы и образования дают мне к этому все возможности. Но я категорически не согласен с теми, кто утверждает, что в России нет демократии, что в ней господствуют авторитарные тенденции. Это не так. Россия, вне всякого сомнения, является демократией. В России есть демократия. Да, она молодая, незрелая, несовершенная, неопытная, но это все-таки демократия. Мы в самом начале пути, и в этом плане Сегодня я предлагаю вашему вниманию свое мнение о том, каким критериям должно соответствовать государство 21 века. Иными словами, каковы могут быть
универсальных стандартов демократии. Естественно, я не претендую на истину в последней инстанции, это лишь субъективные заметки, с учетом того, что наш форум носит, естественно, дискуссионный, полемический характер. Я назову пять требований, которые считаю основными. Во-первых, это правовое воплощение гуманистических ценностей и идеалов. То есть все те ценности, которых мы придерживаемся, должны иметь правовую рамку. Придание этим ценностям практической силы закона, которая направляет развитие всех общественных отношений, то есть задает главные ориентиры общественного развития. Вторым стандартом, я считаю, способность государства обеспечивать и поддерживать высокий уровень технологического развития. Стимулирование научной деятельности, стимулирование инноваций в конечном итоге производит достаточное количество социальных благ, достаточное для достижения достойного уровня жизни. Сегодня у нас была на эту тему дискуссия. Living standards of people. We talked about it today, and I believe it's of great importance to note that poverty is one of the main threats to democracy. It's obvious that a poor person cannot be free. Попытки насаждения внешних демократических форм в бедных обществах, а так бывало и сейчас бывает, и мы знаем эти страны, очень часто приводит либо к хаосу, либо к диктатуре. Наряду с поощрением политических преобразований в таких странах, надо содействовать их экономическому развитию. Именно это происходило в нашей стране в 90-е годы. What was happening in our country back in the 90s, just recently, массовой бедности, порожденной первым этапом реформ, само слово «демократия» в России приобрело негативный смысл. В каком-то плане превратилось просто в ругательство. Became an obscene word. Теперь, после нескольких лет устойчивого экономического роста, мы имеем более высокий уровень жизни, и российская демократия в этом плане стала более понятной, если хотите, стала рентабельной. Она доказала свою состоятельность и сейчас уже не отвергается значительной частью наших людей, не является чуждым явлением. Для того, чтобы столь короткая история свободы, развития свободы в нашей стране была продолжена, нам необходимо и дальше поддерживать рост благосостояния граждан, укреплять их доверие к демократическим институтам. Писал выдающийся американский социолог Сеймур Липсетт, чем богаче нация, тем выше ее шансы на устойчивую демократию. Экономический фундамент свободного общества держится не только на росте производительности труда, на рыночных принципах хозяйствования, на внедрении новых изобретений, на повышении качества жизни и увеличивающихся доходов общества и граждан, держится на самой атмосфере нового. Это, кстати, всегда имеет и абсолютно конкретное измерение нашего благосостояния, потенциал, наша возможность держать ответ, отвечать на наиболее трудные вызовы, вот та аномальная жара, погода, которая в этом году случилась в России, показала, что только новые технологии способны противостоять стихии в столь сложный период. Только новые технологии, конечно, при самоотдаче людей, потому что без них невозможно применять технологии. И общественная солидарность в этом плане очень важна, как и помощь друзей. Я хотел бы поблагодарить и господина Берлускони, и господина Лименбака за ту помощь, которая была оказана Итальянской Республикой и Республикой Корея в этот трудный для России час. Число самых важных политических приоритетов попала модернизация экономики, технологическая производство. Этот новый курс был провозглашен мною год назад, и, в принципе, он встретил полную поддержку со стороны всех политических и общественных сил. Никто не сомневается в том, что
Nobody has any doubt that modernization is necessary. I heard no political power that we are absolutely against and would like to freeze it. We are discussing the institutes, the possibilities, about the terms and speed. Everybody wants it to become as fast as possible to become true. But there are laws of social development, our own possibilities, there is mentality, finally, and it is specific in every country. I would like also to say about high interest of our partners in modernization. We are thankful to them, and we are expecting your support. The third standard is the possibility of the democratic state to protect their citizens from criminal communities. This very terrorism I was speaking about in the very beginning, drug trading, illegal migration, and some other events that are a threat to our way of life, to our values, and ignore our laws. Искоренение их – это прямая задача демократического общества. Демократическое государство – это не то, которое прячется в кусты при возникновении трудностей, а дает на эти трудности ответ, подчас достаточно жесткий. Giving a good response to these threats, and this response is very often a tough one. Here I would like to quote President Limenbaka, который сказал, что человеческие права и свободы должны быть обеспечены любой ценой. Демократия должна эффективно и в полной мере исполнять самые разные функции, включая полицейские функции. Perform all the functions, including police functions. The Charter of European Security calls us to create political and legal circumstances that gives the possibility to police to perform their mission following the law. But still, it links the performance of these abilities with strong power and a soft and tolerant penitentiary system. Everything is going step going cheek to cheek with our approach, and everybody who is following what is happening can see that I'm doing a lot for that as a president of the country. The fourth particularity of the democracy is high level of culture, education, communication means and means of exchange of information. The more educated person is, the more the higher is the level of his culture, and the more independent person is. Free and democratic society is always a society of a well-educated, well-prepared people, people with high level of culture. Другие времена, we knew да и практически во всех bad times, other times. Almost every country had this very bad times. Maybe we have recently said goodbye to them. For many representatives of other countries, it happened quite long ago. When I was meeting with political analysts, I said that our country is unique. We had centuries, thousands of years of non-democratic development, and our democracy is only 20 years old. Определенные проблемы достаточно существенные, но и ее значение для нашей страны и для всего мира. Importance for our country and так вот, в те самые времена, когда вожди указывали так называемым простым людям, как и зачем people, жить, how, эти времена закончились. Именно в 20 веке, под лозунгом поддержки так называемого простого человека, и создавались самые худшие диктатуры. 21 век, я в этом уверен, это эпоха образованного, умного, если хотите, сложного человека, который сам распоряжается своими способностями, которому не нужны вожди, патроны, те, кто принимает за него решения. Those who take decisions for him. Должно быть, естественно, умное государство, умное общество и умная политика. В наши дни особое значение имеет и политическая, и правовая культура. Today, political and legal culture is of extreme importance. Culture of social behavior, social dialogue. Those citizens who receive a lot of possibilities and more freedom have to be even more responsible than they used to be. The democracy is impossible to be split out of
responsibility. Every common, every modern person should understand that a democratic country that reduces regulating and repressive load on the society, it's transferring a part of functions to the society to support order and stability in this society. And low level of culture and intolerance, that is aggressiveness, they are destroying democracy. The freedom of meetings, the freedom of work is performed in practice in a very и так и должно быть на будущее. Limits and мы it should be followed in the future. We are speaking very often about democratic institutions. As a lawyer, I cannot ignore, and I would like to say once again, the democratic institutions are not just this is a list of rules and regulations, norms. Norms and regulations, and only following them absolutely makes democracy efficient. That's why democracy is not only freedom, but also self-limitation. Благодаря беспрецедентной доступности знаний и общения, thanks to an availability of knowledge and communication, we are coming to a new level of democracy. Сегодня мне уже тоже пришлось на эту тему рассуждать. Очевидно, что впереди нас ждет не только опосредованная или представительная демократия, но и непосредственная или прямая демократия, которая ведет к тому, что люди путем моментального волеизъявления могут показать, чего они хотят, добиться конкретных результатов. Some precise results. Today, through open discussions, informal votings, we can see social attitude to very important issues. This process is not institutionalized yet, but sooner or later it will be institutionalized. It will be a transfer for the will of people. In the long run, it should become democracy direct. That different from what we had thousands of years ago, some meetings that we had there, but, and it is not turning to representative democracy. Вопрос в том, каким образом регулировать эту деятельность. The problem is how to regulate this activity and how to express this activity. Пятый стандарт демократии, убежденность граждан в том, что они живут в демократическом государстве. Is the faith of citizens that they live in a democratic state. Это такая субъективная, но крайне важная вещь. Ведь какое бы определение мы ни давали демократии, сколько бы мы ни говорили о том, что у нас демократия, no matter how long we can speak about the fact that we are having democracy. Каждый человек должен Every самостоятельно. Person should judge democracy свобода himself. И справедливость это не только политические лозунги, Liberty and justice are not only political slogans, философские, социальные категории, philosophical and social самое categories, главное, это человеческие чувства. Most important thing is можно записать feelings. Эти слова в Конституции, в других We can introduce законах, these words into Constitution. Спорить на научных We can discuss about them on scientific но conferences, but демократии нет или there есть проблемы no с демократией. There are problems with democracy. На личном If уровне несвободу и несправедливость. И в этом плане любое общество не свободно от недостатков. Любая демократия не свободна от недостатков. И российская, конечно, в значительной мере тоже. Well. Правительства могут сколь угодно долго говорить своим гражданам, вы свободны. Citizens, но демократия начинается только в том случае, если гражданин скажет сам себе «я свободен». Says to himself, I am free. Вы знаете, но очевидно и то, что сказать это очень сложно. Evident that it is hard to say. Как может показаться. Harder than it seems. Мне уже приходилось называть очень тяжелым нашим недугом, широко распространенным в нашем обществе, так называемые патерналистские настроения. Уверенность, что кто-то должен решить проблему за тебя. Государство или People кто-то should, другой. That somebody should solve your problem for yourself, Но не for you. Каждый на своем месте. Government or somebody else, сильно, but not зачастую you at your own place. And it always makes real step back for us. В нынешнем веке
It can be surprising, but even now, in the 21st century, many people like to say that they are not free, that they are humanized, and nothing depends on them. It is, has different origins. This position can be comfortable. Ты ничего не можешь, if you cannot do anything, you're not responsible for anything. Не только за государство, you are not responsible for the government, but for your family even. This is very comfortable, but it is dangerous. К счастью, все большее количество граждан нашей страны рассуждают иначе. И полагается не только на государство, а прежде всего на себя. Hoping for the efforts of the government, but for themselves. That means that democracy has future in this country and has future worldwide. That's why I would like to quote some the phrase of Karl Popper. They are extremely important for Russia today. The problem of amelioration of democratic institutions is a problem of personality, not the problem of institutions. Democratic institutions cannot be improved themselves. The improvement depends on us. This is my point of view on modern standards of democracy. There is always a question whether Russia corresponds to these standards. I can say sincerely, not completely. But I've already said we're in the beginning of the way, and all the present people here know that perfectly. Here in Yaroslavl we heard the opinions of different people, of experienced political analysts, experts. It is very important that on these platforms where all these people are meeting, social and governmental leaders are meeting, for them to be close to each other on the ways of development of the countries. In the long run, our joint efforts should affirm the commonly developed standards in the legal field. We have it, but we should make this institution even sharper to protect human dignity, human rights, liberties, and an obligatory and effective form of universal law. Thank you.